ехали, очень темно уже было, темная ночь. Вот вчера было в Подольске съездное богослужение молитвенное. Вот, и мы так там конкретно так попали хорошо. Вот, и поздно ехали целый день в дороге. Кстати, кто был, поднимите руки. Примерно понимали. Ты что-то шел, шел, свернул, я ждал же, говорит, нет, он с кофе уже надолго. Ехать, не дождался. Хорошо, друзья, да. Все, кто были, слава Богу, я думаю, у вас есть хорошее впечатление от поездки, да, друзья? Да, да сестры? Да, да, Слава Богу. Значит, вы поделитесь этим впечатлением, что вам запомнилось, что вам Бог проговорил, благословил. Я заранее предупреждаю. Друзья, я почитаю и Слово Божие будем молиться нашему любящему Богу. Экклезиаст, 11 глава, с 1 стиха написаны такие слова. Отпускай хлеб твой по водам, потому что по прошествии многих дней опять найдешь его. Давай часть семи и даже восьми, потому что не знаешь, какая беда будет на земле. Аминь. Да, понятно, Господь говорит. Он говорит, отпускай хлеб твой по водам. Как бы, знаете, типа, как вот, ты как будто кстати, хлеба кинул в реку, он уплыл, да? То есть, когда ты, когда человек кого-то благословил чем-то, оно вроде как ушло, да? Уплыло куда-то, да? Но Бог говорит, не бойся это делать, потому что пройдет много дней, и вот это благословение, которое ты кому-то посеял, кому-то дал, оно к тебе обратно вернется твой же хлеб, он к тебе вернется, да? да то есть Бог же я вижу, как ты стараешься, как ты благословляешь, да? Я тебя благословлю, я тебе верну, я тебе помогу, да? Но не сразу, написано по прошествии многих дней. Дальше написано, давай часть семи и даже восьми. Часть, то есть помогай, да, то есть семь или домов или семей или человек, и даже восьми, Бог же, помните, этот Петр говорил, сколько раз прощать брату моего? До семи или раз, да? А тут написано, давай часть семи и даже восьми. То есть Бог да? Ну, максимально. Поддержи, кого можешь, да? Как можешь? Поддержи, благослови. Потому что не знаешь, какая беда будет на земле. Когда придет беда, то, что у нас, оно нам не поможет. Но те добрые дела, которые мы сделали 7 семи и даже восьми, они нам помогут. Аминь. Они помогут нам и помогут нашим детям. Да? То есть защита нашим детям, наше благословение это та часть, которую мы дали семи и даже восьми. Да? Это те добрые дела. И когда придет беда, Бог говорит: Я защищу, я благословлю, я помогу, потому что вы поддержали, вы помогали людям. А теперь я зазабочусь о вас. Понимаете как? Это очень важно. Да поможет нам Бог, чтобы мы в этом да, верили, то, что говорит Господь Бог. Это важно. Знаете, когда да, вот есть такие ситуации, да, вот, скажем, да, там, да, я у меня куры, там, качки, это тоже хорошо. Люблю курей, качок, да. И тут есть по дороге какая-то ситуация, бах, я лопает колесо, ты куда-то врезаешься, не дай бог, смерть какая-то, да, авария страшная, что-то произошло, да. Скажите, в тот момент, у вот тебе поможет твои качки и гусы? И та же самая ситуация, ты помогал, ты давал, Даже кому-то колись і качку и тут бах ситуація, и той гвоздь, что должен проткнути, бо твой гвоздь, ну но твои колосовим Бог так зробив, что він десь упав трошки далі. И ты не, не попаде в аварию. Есть польза, друзья, есть результат. Амин. Поэтому да благословит нас, Господь, отпускать хлеб по водам, и мы найдем, да. И Бог говорит, давай часть семи, ты не знаешь, какая беда. Мы не знаем, что будет завтра, друзья. Да, что будет послезавтра, да. И что нам надо? Бище закрыться, бище ну, обузлыться. Нет, Бог говорит, наоборот. Сейчас семи и даже восьми. А когда придет беда, я буду твоей защитой, я буду твоим благословением. Да, поэтому слава Богу, у нас есть тот Бог, который Бог милостивый, да, Бог любящий, но Бог справедливый. Он видит, но говорит, что ты посеешь? Знаете, у нас вчера, когда жертвовали деньги, там была такая песня интересная так кто скупо... они поют, они щедрые, да? Кто скупо сеет, кто скупо и пошли. такая песня. И ты думаешь, так... Что? И тебе сразу хочется больше посеять. Да, кстати, разучите, она очень проста. Хорошо, друзья, давайте мы помолимся, чтобы Бог сегодня делал работу в наших сердцах. И пусть это благословение Божье, это Дух Святой, который вчера был на этом съездном собрании обильно, да, хотя бы какая-то часть его, пусть сегодня, ну, нальется на каждого, кто пришел в этот зал. Аминь. Отец Небесный, благодарный Тебе. Твою любовь и милость, Господи. И мы нуждаемся в Твоем благословении для этого служения. Мы нуждаемся, чтобы Дух Святой, Ты обильно излился в наше сердце. Боже, чтобы сегодня мы еще больше поняли Библию, чтобы мы больше поняли Тебя, чтобы наполнило наше сердце Благословение Твое, Отец Небесный, открывай наши сердца для добра и для благословения. Рома Регасан, Олег Регасан, Олег Рома Регасан, благослови нас Господь, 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 отпускать хлеб по воду. и по прошествии многих дней мы опять найдем этот хлеб помоги нам давать часть семьи и даже восемь. И если придет беда, Твоя благодать не отступит от нас. Твоя защита будет с нами и детьми нашими. Потому что Ты благословляешь, Господи. Ты благословляющим доброго человека, благословенного Помоги нам быть такими. Исправляй наше сердце, чтобы мы были духовные и добрые, Господь. Научи и благослови нас, Господи. Мы благодарны Тебе. Ты продлил нашу жизнь. Ты продлил нам мир. Ты продлил нам милость Твою. Мы благодарим Тебя за это, Господь за милость Твою, за благодать Твою, за благословение Твое. Мы благодарны Тебе, Отец Небесный. И мы просим Тебя, Господи, благослови нас, пожалуйста, Отец. Благослови это все, благослови детей, молодежь. Господи, ты видишь, братья и сестры, которые приболели, Господь. Мы сегодня не будут быть с нами. Мы просим, Тебя верю, милость. Простри свою исцеляющую руку к во имя Иисуса. Боже, мы просим Тебя, благослови тех, которые сейчас не здесь, они по какой-то причине а, не здесь, может в подъезде, может на работе, может что-то приключилось в жизни. Но мы просим, твоя рука, она велика, Господь. Благослови, где бы они не были, Отец Небесный. Мы даже просим благослови нашу великую Михаилу.